каждой подпиской на канал мир становится добрее. Подпишись. Майнинг с вами. Всем привет, и сегодня у нас реакция на анимацию по Undertale. Да, ребята, я не забросил Undertale. Почему вы так пишете? Я смотрю Undertale просто не настолько часто, как раньше, так как анимация заканчивается, их не миллиард. И я пытаюсь их как-то немного растянуть, чтобы еще был какой-то контент по Undertale. Вот. И эта анимация, это Undertale Нейтральный путь. Перевели того же пес. И давайте смотреть. Окей. И опять это будет пародия на Гагу. Да. Cool, dude. На самом деле, Нейтральный путь последний вышел. Логично было бы первым поставить, ну ладно. Просто опрокинула горшок. Боже мой. Порно. Блин, прикольно. Не знаю, мне нравятся пародии эти. Nice and dying. Я убью, но не всех. Боже, вы творили секси платье. Супер. Обидно, папируса. С каких пор Санс разнимает драку? Санс, убей Флауви, пока не поздно. Вот Эми. Онион-та, Онион-кун или Онион-тян, не помню. Онион-мен. Это рэп. Он хейтер. Что? Что? Это так двухсмысленно звучало, ну ладно. Бедная собачка. С ума же сходит. Оу-оу-оу. Ура! Так, ну все песенки по Undertale мы выпустили. У нас есть геноцид, у нас есть нейтральный путь, и у нас есть геноцид. Я молодец. Вам огромный респектос. Ставьте лайки, подписывайтесь и пишите в комменты, какой путь понравился больше всего. Ребята, ссылочка на оригинал в описании, поэтому переходите, ставьте им лайки, пишите, какой вам путь понравился больше всего из всех этих треков. Если вам понравилась моя реакция, можете подписаться на меня, поставить лайк, подписаться на мою группу ВКонтакте, на мою личную страничку ВКонтакте. Кстати, у меня тоже есть трек по нейтральному пути, поэтому можете мне поискать его на главной странице канала, там чуть ниже листайте, там будет трек по нейтральному пути. Может, кому-то понравится. Типа, это единственное, что я могу посоветовать посмотреть из более-менее качественного контента, который я делаю, да. Делал на этом канале. Ладно, ребят, ссылочка, опять же, на оригинал в описании. Всем удачки, будьте молодцами, всем пока-пока.